талант художника Олексія Левіна проявився вже в шестирічному віці. Коли сім'я юного живописця емігрувала з Києва до Ізраїлю, він відчув сильний духовний зв'язок з цією країною. На своїх картинах Левін закарбовує повсякденне життя представників єврейської громади та священні для Юдеїв місця. Олексій Левін репатріювався з України до Ізраїлю на початку 90-х років у віці 16 років. Нове місце проживання справило на нього таке незабутнє враження, що художник пам'ятає його й досі. Так, да, Коли я приїхав в Ізраїль, перший раз поїхав в Єрусалім в 90-му році. Я, звісно, був поражений красотою, тому що цей міст абсолютно божественний. І тот світ, який з нього виходить, це. Это... Я просто почувствовал, что я должен нарисовать эту серию картин. И с тех пор Иерусалим для меня стал стержнем моего творчества. Это город, есть такая притча, в Талмуде написано, что Бог дал миру 10, Бог дал красоту, поделил на 10 частей. И 9 из них Он отдал Иерусалиму, и одну отдал всему миру. Иерусалим – это город просто божественный, и Так як його вижу і чувствую, я стараюсь перенести на свої полотна. Але іронія полягає в тому, що це чоловік, який каже, що Єрусалим та юдаїзм проходять червоною ниткою крізь цю його творчість, до восьми років навіть не знав про те, що він єврей. На Україні я, в принципі, про єврейство мало що знав. Я десь 8 років взагалі не знав, що я єврей. Тому що там все це умалчувалося і... Кроме Ханаки мы, в принципе, ничего там не праздновали. Вот. И когда мы приехали в Израиль, и я увидел этот большой мир, который по... люди тут в этом находятся, и мне стало очень важно посвятить этому часть своей жизни и создать серию картин из еврейских праздников, из как жили евреи сто лет назад. И последняя моя серия картин, вот я могу показать, это евреи, которые жили в Польше, на Украине. Это те места, которые сегодня уже мы не увидим, потому что во время катастрофы все уничтожено было. И мне сегодня важно донести до людей вот этот быт и вот эту красоту еврейства, которая была в 19 віці. Картини Олексія Левіна відрізняє унікальний і неповторний стиль. Яскраві соковиті фарби, які художник використовує для написання своїх полотен, перетворюють Єрусалим на найчарівніше місце у світі. Ті цвіта, якими я використовуюся, от можна побачити Єрусалим, который... Єрусалим, який пробуждається в 630 5, 5 утра. Ті цвіта, яким він погружається, Это просто какой-то божественный свет. Когда я рисую картину, мне важно нарисовать не то, что я вижу, а то, что я мыслю и то, что я хочу вот через свои чувства перенести на холст с помощью красок. И поэтому у меня Иерусалим бывает абсолютно в разных цветах. он бывает в фиолетовых, в розовых, более в оранжевых тонах. Каждый раз, когда я начинаю Иерусалим, я, для меня важно, каким он будет или на закате или на рассвете. И как и на многих своих картинах, я рисую только еврейские символы, стену плача, еврейские районы, еврейскую архитектуру. И почему тут нет золотого купола? Потому что я оставляю место для в надежде, что тут будет со временем третий храм. Мы знаем, что два первых храма были разрушены около двух тысяч лет назад. И для меня важно нарисовать именно еврейские символы. А золотой купол, мы знаем, что он стоит на том месте, где был когда-то храм. Поэтому я в надежде, что там будет построен третий храм, стараюсь не рисовать мечеть. Точнее, это не мечеть, называется купол над скалой. И рисую Иерусалим без вещей, которые, например, мне мешают. Вот, скажем, машины, автобусы, вещи, которые Можна в відвірусалімі. Я стараюсь рисовать совершенно город, де видно божественное небо, которое світить на цей город, і золотой город этим небом. Картини Олексія Левіна можна знайти не тільки в безлічі галерей в усьому світі, а й у будинках різних знаменитостей, які є шанувальниками його творчості. Картини мої покупають, і, як правило, євреї в усьому світі. И есть известные люди, есть менее известные люди, но все, что их объединяет, это любовь к Иерусалиму. Ну, из известных людей, скажем, Ричард Гир, у него есть картина с Иерусалимом. Стивен Спилберг тоже на одной из выставок приобрел картину. Мадонна тоже есть картина. Я, правда, не покупала, ей подарили много лет назад. И, в принципе, Оскар Питерсон, известный джазмен, мой любимый, тоже у него есть мои картины. Так что у каждого, кто любит Иерусалим, у них есть мои картины. Выставки моих картин проходят, в принципе, во всем мире. Последняя выставка была в Кнесте Израиля. Довольно большая выставка, посвящена она была Иерусалиму. И там было представлено 30 моих последних работ. И это было большое заседание, были там много министров и депутатов Кнессета. И там была выставка, посвященная моим картинам, прошла с большим успехом. Также проходят выставки в Нью-Йорке, была много раз выставка. На Уолл-стрит была большая выставка в Австралии, в Европе. Принципи по всьому світі проходять почті кожний мої виставки, і потом я начинаю 38-річний Левін належить до покоління художників, які не бояться йти в ногу з часом. У нього десятки тисяч шанувальників в соціальних мережах, які нетерпляче чекають на появу нових картин улюбленого майстра. Рон Якобсон Тель-Авів.